Всем привет, с вами Флэш. Сегодня я играю в DayZ, к сожалению, один. Сейчас мы попробуем дойти до болота и залутать болото. Посидим чуть-чуть у костра. Мне уже вход жарко. Оставим, не знаю, доброму человеку костер какому-нибудь. А мы отправимся в путь. Нужно взять оружие на всякий случай. Вдруг ко мне доброжелатели есть. Я так думаю, раньше. Да, раньше. Дверь закрыта. Охотничий рюкзак. Отлично, походу не болото мы просто. С Макарова я не буду стрелять. Тени. Я думаю, еще рюкзак надо поменять. На охотничий. Все отлично. Полный, что ли? Пиздец. Надо тогда, что ли, поесть. Кофе скинуть.
Все отлично. Теперь мы сыты, напились. Можно идти. Отлично. Конечно, я боюсь лезть на диспетчерку, ну ладно. Так уж и быть. Да ладно. Почему? Ага. Ладно. След. Сгоняю наверх на крышу. По бырькам. Облутать надо. На эмочку патрон. Класс. Шлемы. Нельзя взять почему-то. Эти патроны мне не нужны. Так, диспетчерку залутали. Хорошо. Не, пить у меня есть. Буду брать. Макаров. Зомби. Еще коробочка на эмочку патрон.
Так, что, в болотах осталась одна казарма, ой, тюрьма, в которой мы можем лутать вещи. Тут нет ничего, конечно же. Так. Еще патроны на ямочку. Спонс. На АК патроны. Еще патрон на ямку. Да ладно. Так, еще можно вот вот здесь в руинах болтаться. Тоже есть шмот. Но будьте предельно осторожны. Тут могут быть снайперы, так что есть, когда лутаете. Лучше иметь при себе друга, который будет наблюдать за всей местностью. С не знаю, там. С любой пушки с прицелом, прям даже, может, на бинокля даже. Чтобы вас не пристрелил какой-нибудь снайпер. Вот тут видите, лут тоже есть. Топорик. Ну, зомби это еще. Ой. Всем спасибо за просмотр. Ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь. С вами был Флэш. Всем пока.